Какая-то сильная буря к нам пришла, гроза. Гроза начинается, но такая буря, очень сильный ветер, ураганный просто. Видно, как там березки склоняются. Тут все очень сильно шевелится. Надеюсь, ничего страшного не произойдет. Бедные яблоньки. Такой сильный ветер обрушился на них. А они с яблонями тяжелые. Очень быстро надвигается вот отсюда, с этой стороны. Потемнело сильно. Хотя время сейчас еще нет 5. Должно быть очень светло, но темно, как будто так дождь пошел, смотрю. Ой, только бы деревья большие там не завалились на дом. О, пошел сильный дождь. Не будет ли града, посмотрим. Вот так вот. Сейчас попробую приблизить, что там. Что-то в этом году вообще, конечно, с природой творится что-то невероятное. Так, пойду я, наверное, в дом. Там, наверное, более надежно будет. Ну все, друзья. Вот такой сильный сейчас ливень. Ну, еще точнее не ливень, но такой дождь серьезный. Будем надеяться, что, говорю, последствий никаких чрезмерно серьезных не будет. Ну что, дождь и гроза еще не закончились, но последствия уже точно какие-то есть. Гроза там вот туда ушла. Так, вот ветка валяется. Вот сюда в загородку прилетела. Сейчас. Это загородка для выгула у нас кур или кроликов. Вот это прилетела ветка сюда. Вот куча веток валяется. И что самое интересное, это все дело прилетело вон оттуда, с тех деревьев, которые за домом вдалеке. Сейчас пойду посмотрю. Так, вот ветки. Это тоже с того же дерева. Давно говорю, что надо, чтобы эти деревья обпилить. Вот тут куча валяется. Так, мигает еще. Валяется куча веток. Еще громыхает гром. Так, ну вот не знаю, что случилось. Мой провод вроде бы и на месте, но света в доме нет. Уже проверила. Дождик поливает. Бедные помидоры растрясло. Так, может, это где-то по деревне или где? К деревне. О, вот там тоже валяется дерево. Вот не знаю, где обрыв. Там валяется. Так, отсюда прилетело, видимо. Сейчас подойду. Тут у нас, как обычно, во время дождя небольшой потоп. Так.
Так, тут какое-то дерево сломало, да? А вот где линию электропередачи повредила, это мы потом, видимо, узнаем. Так, ну что, вот дерево упало тоже. Ну что, дождик продолжает поливать. О, окно не знаю, разбито или просто раскрылось у соседей. Пойду в дом. Не знаю, что будет со светом. Вот такой ураганчик прошел. Представляю, что там в городе творится. Все, ребят, до новых встреч. Пока-пока.